Добрый вечер. Он наверняка мог бы быть руководителем любой другой крупной структуры, потому как аналитичность мышления и фундаментальный подход к решению задач организаторских и научных – это суть его жизни. Но он выбрал металлургию, которая всегда была символом нашего города. Сегодня наш с вами собеседник – ректор Национальной металлургической академии Александр Величко. Александр Ильич, добрый вечер. Добрый вечер. Я рад, что вы нашли время посидеть возле нашего камина. И знаете, я вам сразу хочу сказать, кофе у нас не бутафорский, настоящий. Если это не враг, во что можно пить здесь хорошо. Спасибо. Спасибо. Вы знаете, вот готовясь к разговору с вами, я вот чуть-чуть притронулся к вашей биографии. И знаете, вот у меня такие ощущения возникли, что жизнь свою вы строили, как наша прежняя страна, по пятилеткам. Поступаете в институт, через 5 лет его заканчиваете, это естественно, иначе быть не могло. Еще 5 лет жизни, у вас кандидатская диссертация защищена. Еще одна пятилетка, и вы становитесь доктором наук. Вот как-то все так у вас складывалось. Вы знаете, если говорить о моих планах, тогдашних, может быть и сегодняшних, то тогда, наверное, можно говорить больше о моей мечте. Вот я когда учился в школе и заканчивал школу, учился в вузе и заканчивал вуз, я реально всегда хотел быть металлургом. Причем металлургом таким вот серьезным металлургом, потому что по образованию я сталеплавильщик. И поэтому, навеянные, может быть, и фильмом «Весна на Заречной улице», когда возле Мартенов стояли лучшие люди Советского Союза. Может быть, и навеян тем, что мои родители работали на заводе Петровского, и это тоже на меня повлияло. Все-таки у вас генетика есть? Да, генетика металлургическая есть, да. Поэтому можно говорить, может быть, даже не о планах, а можно говорить о мечте. И вот эта мечта, наверное, она как-то двигала мной. Но знаете, как вот, конечно, надо прикладывать собственные усилия для реализации, работать над собой, это понятно. Но я хочу сказать о другом. Я хочу сказать, что вот мне очень повезло. Мне повезло прежде всего потому, что рядом со мной были люди, которые всегда помогали и поддерживали меня в реализации этой мечты. Я хорошо помню своего классного руководителя Нину Афанасьевну в школе, которая немножко была удивлена вот такой моей целеустремленностью металлургической, но которая столько мне дала вот за время моей учебы в школе. Я хорошо помню годы своего студенчества и помню своих руководителей потом и по кандидатской, вот вы вспомнили, и по докторской. С большой теплотой вспомню члена-корреспондента Национальной академии наук Вадима Павловича Баптизманского. И, безусловно, я помню многих, кто был рядом со мной. И, конечно, вот уже на последнем этапе я очень с большой теплотой могу вспомнить академика, ректора Национальной металлургической академии Юрия Николаевича Тарана, человека очень известного не только у нас в городе, а я думаю в Украине. Это глыба была. Это глыба, да, за пределами. И вот я счастлив, что мне вот пришлось и довелось, была оказана честь такая быть рядом с этими людьми. Вы знаете, если ты соприкасаешься с хорошим или с лучшим, то уже ты сам становишься да? с лучше и добрее. А если вот как бы тебе не везет, то вряд ли, как говорят, другое общение будет способствовать реализации твоей мечты. Александр Григорьевич Величко родился в мае 1952 года. 1969 год. После окончания школы поступает в Днепропетровский металлургический институт. 1974 год. Защищает диплом по специальности металлургия черных металлов. 1979 год. Александр Величко успешно защищает кандидатскую диссертацию. 1988 год. Назначен деканом металлургического факультета. Александр Ильич, школь мы вспомнили прежние годы. Я думаю, что вы так или иначе анализируете себя, жизнь свою. Вот институт, который раньше называли ДМЕТи, да? Днепропетровский металлургический институт. Даже был период, когда он был имени Брежнева.
Да. Леонида Тогда Ильича. и сейчас. Вот что такое ваш студент сегодня? Ну, мы с вами одних лет, скажем так, и мы помним с вами, какая была поговорка о том, что умные дети Учатся поступают дальше не в МЕТе. Да. Вот. Но последние годы интерес к инженерной профессии, ну, прямо скажем, поугас. Как сейчас? Вы знаете, очень хороший вопрос, он очень глубокий вопрос. И на него, конечно, очень трудно отвечать коротко, да? Потому что вот, вся металлургическая академия все-таки работает на металлургии, на подготовку инженеров-металлургов. И, конечно, иногда нам немножко горько, что вот вокруг происходят эти процессы, когда больше внимания уделяют наши будущие студенты, абитуриенты, скажем, вот экономики и менеджменту, там, ну, то, что уже немножко... Ну, сегодня это, экономисты, юристы, это уже журналисты. тема, которая, пруд-пруди, немножко действительно, да. приелась, да. И поэтому мне кажется, что многое зависит и от нас, а много зависит от того, что происходит вокруг. Вот мне кажется, если мы будем показывать больше нашим абитуриентам лучшие примеры инженерного труда, лучшие примеры результатов этого инженерного труда, если мы будем убедительны, то тогда будет, может быть, и увлеченность тех людей. И переоценка ценностей. Да. Вот вы знаете, мы сейчас несколько проектов ведем, связанных с абитуриентами, с работой в средних школах. И вот реально мы встречаемся с этими детьми, приводим их в академию, показываем, может быть, то, что мы можем показать, вот то, что есть в металлургической академии. И мы чувствуем заинтересованность и тенденции вот к тому, чтобы больше поступали люди на инженерные специальности, они существуют. Но, к сожалению, как бы нам хотелось бы, чтобы эти тенденции реализовывались более быстрыми какими-то темпами. Александр Ильич, вы знаете, вот не так давно мы здесь разговаривали с директором ариадного завода Евгением Морозенко, и, к сожалению, речь вот шла об этом, о том, что сегодня мало и хороших профессиональных рабочих. И о том, что инженеров, ну, скажем так, громко продвинутых, ну, тоже сегодня сложновато это. Как из этого выходить? Вы знаете, я вот знаю позицию Евгения Вадимовича и знаю ее как бы с нескольких сторон. Это связано с тем, что мы на протяжении, там, может быть, десятилетий очень активно работаем с агрегатным заводом. Безусловно, мы встречаемся и с руководством завода, с генеральным директором Евгением Вадимовичем Морозенко, и с службами завода, и с главным инженером, и с заместителями директора в цехах бываем. Я знаю его позицию. И, казалось бы, как бы можно на это по-разному смотреть. Можно говорить, что это так, можно говорить, что это не так. Но вот у меня принципы такие все-таки слышать то, что позволит мне каким-то образом, ну, изменить ситуацию. Вот Евгений Вадимович, он человек неравнодушный. И вот зная то, что он неравнодушный, а знаете, есть другая группа людей, критиканов, которые просто критикуют, вот он не критикует. Он просто высказывает свое неравнодушие вот с ситуацией, которая сложилась. И самое главное, наверное, то, что, говоря об этом, он предлагает какие-то конкретные решения для того, чтобы улучшить ситуацию. Поэтому, да, действительно есть проблемы. Есть проблемы с практической подготовкой. Вот часто я от него слышу, что вот не хватает практической подготовки, например. Что вот они приходят там, а вот конкретно там на заводе, не знают там что-то, станок, там программирование на станках, там он говорит и о литейщиках, и о металлургах, в общем, тем много. Но вместе с тем он говорит, давайте мы сделаем так. Вот то, что может сегодня наш завод, он сделает вместе с вами для того, чтобы улучшить практическую подготовку. И вот на протяжении нескольких лет мы реализуем программу, когда, первое, студенты приходят на практику на агрегатный завод и проходят практику на агрегатном заводе. Вы можете сказать, ну а что здесь такого? Да все заводы, в общем-то, организуют практику. К сожалению, времена меняются. Не все заводы организуют практику, и не все заводы рады тому, что к ним придут студенты, которые учатся на 4-м, на 3-м курсе. Вопрос еще, как она организована. Это тоже очень правильно. Так вот, здесь
он принимает этих студентов. Я понимаю еще цели, которые он преследует. Он хочет принять этих студентов, с ними поработать, дать им какие-то практические навыки, а вместе с тем и отобрать тех студентов, которые потом могут работать на заводе. Что он ожидает, Евгений Владимирович? Он хочет, чтобы пришли студенты с вуза, и меньше надо было бы их доучивать, скажем так, в условиях реального производства. И вот этой практикой он пытается это делать. Но, знаете как, он вносит все-таки сюда звено, ну, как бы рационализма. Он их на практике и даже в периоды учебы берет студентов на работу. И вот есть целая группа студентов, которые работают во вторую смену у Евгения Вадимовича на агрегатном заводе. Ну, понятно, что, знаете, как практика практикой, а все-таки возможность реально и заработать, возможность реально производить продукцию, это совсем другое, чем то, что вы говорите, практика, а вот как она организована. Да, это уже реальная жизнь. А это уже реальная жизнь. Да. 1994 год. Александр Григорьевич Величко защищает докторскую диссертацию. 1996 год. Назначается проректором по учебно-воспитательной работе, а через 2 года первым проректором вуза. 1999 год. Александру Величко присвоено звание заслуженного работника народного образования Украины. 2000 год. Присуждена Государственная премия Украины в области науки и техники. 2001 год. Александр Григорьевич Величко назначен ректором вуза. Ректор это, как правило, это организатор, от этого никуда не деться, да? И ученый, есть научная работа, и преподавание, я убежден, что у вас есть преподавание, потому что я об этом прочитал, но об этом чуть позже вопрос. Вот вы себя тоже анализируете, в чем вот в этих ипостасях вас больше? Я даже так не могу сказать, чего больше. Вы знаете, наверное, как-то было на разных этапах, было больше, может быть, научной составляющей в моей работе, на какой-то период учебной работы. Жизнь определяла. Да, жизнь определяла, да. Вот сегодня, наверное, все-таки больше уделяешь организаторской работе, хотя вот очень не хочется все-таки отрываться и от научной работы, и от учебной работы. И поэтому вот то, о чем вы говорите, все-таки читаешь лекции и проводишь научную работу. Поэтому, но знаете как, здесь очень важно, как для любого руководителя, наверное, все-таки удачное сочетание, такая гармония, в общем-то, в этой работе, чтобы ты все-таки и мог быть и профессионалом в той области, где ты работаешь, но вместе с тем был каким-то менеджером, а потом еще человеческие качества тоже очень важны для руководителя. В общем, постоянное решение триединой задачи, это незыблемо, да? Я вернусь к нашему дорогому и уважаемому Юрию Николаевичу Тарану, и я скажу, что вот у него можно было чему учиться, и прежде всего умению работать с людьми. Я думаю, что мы вряд ли кто-то из его учеников достигли его уровня и того совершенства, которым был Юрий Николаевич, но то, что мы стремимся, это уже хорошо. А с точки зрения научной работы, да, сегодня это очень непросто заниматься наукой, но, в общем-то, слава богу, в Металлургической академии сохраняются научные школы, что для нас принципиально важно, потому что, в моем представлении, это общепринятое представление, нет науки, нет университета. То есть фундаментальная наука не застыла? Нет, безусловно. Есть школы, и эти школы создавались нашими учителями, и, конечно, мы все время говорим сохранить школы. Я считаю, что это неправильно. Надо не только эти школы сохранить, но и как можно вкладывать больше сил, чтобы они развивались. И я могу сказать, допустим, школа материаловедения, школа металлургии, школы механиков, школы теплоэнергетиков, в общем-то, общепризнаны и у нас в стране, и за пределами нашей страны. Вот когда была, вернее сейчас уже второй год реализуется программа президента. Она, приблизительно выглядит таким образом. 100 лучших преподавателей, 100 лучших науковцев, 100 лучших студентов, 100 лучших аспирантов в течение года едут на стажировки в лучшие университеты Европы и мира, в том числе и в Японию, в Соединенные Штаты. И когда мы коснулись к этому,
Нам сказали, что, понимаете, тут важно не только, чтобы они поехали, но они должны ехать в университеты-партнеры за рубежом. И вот некоторые университеты столкнулись с тем, что надо еще найти этих партнеров. Как бы, у каждого свои взаимные отношения с разными университетами. Так вот, я к чему это веду, что в металлургической академии не было проблем с университетами-партнерами, потому что это университеты Швеции, это университеты Германии, это университеты Франции, это университеты Польши, это университеты Японии, это университеты Китая. И сегодня по этой программе у нас студенты, аспиранты находятся в Японии, находятся в Китае, находятся в Корее, находятся в Германии, находятся во Франции. И вот в значительной степени это благодаря тому, что вот эти научные школы, о которых мы начали говорить, сегодня они там признаны, с нами интересно работать. Если школа материаловедения, школа металлургии, им интересно. Если есть научные интересы профессора в том университете и профессора в национальной металлургической, то тогда поедет аспирант. Они и никакими уговорами. Они не знают, что такое разнарядка. Не. Александр Ильич, вы знаете, вы так увлеченно рассказываете о своем деле, что я даже почувствовал, корректно ли мне будет задавать этот вопрос, но я его все-таки задам. Не раз приходится и в прежние времена, и сейчас слышать, Иван Иванович, сухарь полный. Ничто человеческое ему просто как-то не по душе. Вы себя-то каким людям относите? Нет, уж точно я себя к сухарям не отношу. Хотя, безусловно, есть такие люди, и у нас в академии наверняка, и где-то в других местах. Но вы знаете, они тоже такие люди нужны. Потому что я знаю таких своих профессоров, которых можно назвать сухарями, и которые такие были жесткие, требовательные, все остальное. И когда я встречаюсь со студентами, выпускниками, и спрашиваю, кого вы помните, да? Да. Так они говорят иногда очень часто о них, потому что они их запомнили. Потому что они очень специфические были, они были требовательные, они не слушали разговоров о том, я не смог, потому что. Нет, приходи завтра, это мне не нужно слушать. Поэтому такие люди тоже нужны. Но все-таки я уверен, что педагог в высшем учебном заведении, учитель в школе, прежде всего должны иметь большое сердце. И вы знаете, я иногда говорю о студентах дети. И даже встречаясь со своими выпускниками, они мне говорят, чего ты все время говоришь, там дети, дети, какие же они дети, им там по 20 лет. Я говорю, я себе такое позволяю. И в этом нет какой-то натянутости, да. А скорее всего наоборот. В этом мое и моих коллег отношение с теми, с кем мы работаем. Александр Ильич, и такой вопрос. Многие ваши коллеги становятся ректорами, позже, нежели стали вы. У вас уже за плечами, если мы вспомним о пятилетках. Трудно сказать, да. 2 пятилетки ректорские, да? Сегодня, какую перспективу вы определяете для вуза? В чем его вы видите поступательное движение? Ой, тоже такой вопрос. Знаете, это очень тяжело, потому что когда знаешь тему вопроса, то очень сложно ответить. А когда, может быть, не знаешь, можно жестче. Когда много информации, очень сложно. Очень сложно, да. Поэтому я скажу только, может быть, каким-то образом обобщая. Наш министр Дмитрий Владимирович Табачник, который очень много сделал за 2 года, будет, может, 3-й год, уже больше, чем за 2 года своей работы на посаде министра. И Дмитрий Владимирович Табачник, он, конечно, очень четко представляет задачи. И то, что он сделал за 2 года, например, реализация этой программы президента по направлению за рубеж, это приемная кампания через ЗНО, то, что сделано за 2 года, я вам хочу сказать, это результат. Вы почувствовали, да? Это очень высокий результат. И то, что эта система электронного вступа, это для нас тоже принципиально важно, и это завтрашний день. Я могу сказать еще то, что он делает, много могу рассказать то, что он делает, но я хочу сказать об одном, что все, что он делает, он говорит, что на знамени высшего учебного заведения
Нет, он говорил о министерстве, но я немножко приложу это все к высшему учебному заведению. Должно быть тільки одне гасло – якість. И вот, наверное, вот это качество должно стоять во главе угла. Потому что вот тема, когда мы начали говорить о Евгении Вадимовиче Морозенко, да, ведь то, что он говорит, это качество. И оно, знаете, складывается не из одного, там, допустим, он там отвечает студент или не отвечает на вопросы. Да? Вот есть, многие говорят так, дайте мне человека, специалиста, да, я посмотрю только в его глаза. Я даже не буду спрашивать его знаний. Вот он мне подойдет или нет. Потому что у него в глазах есть желание жить и желание работать. А все остальное он наберет при таком желании. И это тоже качество подготовки специалистов. 2005 год. Александр Величко избирается председателем ректоров региона. С 2006 года он член Государственной аккредитационной комиссии Украины. 2009 год. Александр Григорьевич избран членом-корреспондентом Академии наук Украины. 1974-2012 годы. За этот период он стал автором около 600 научных и учебно-методических трудов, монографий и учебников. Сегодня специалист, безусловно, отличается от той модели или от тех представлений, которые были там в свое время. Знаете, мы живем в информационном пространстве, и он по-другому просто мыслит уже по-другому. И поэтому требования вполне логичные, чтобы он был и исследователь, чтобы он мог анализировать то, что происходит, чтобы он мог генерировать какие-то идеи. Чтобы это был не просто дипломированный специалист, а был мыслящий специалист. Да. Вот Евгений Вадимович в том числе и об этом говорит. Потому что, знаете, еще ж каждый человек меряет по-своему. У Евгения Вадимовича есть основания для того, чтобы это говорить. Его папа работал у нас и деканом факультета, Вадим Никифорович Морозенко, и работал у нас заведующим кафедрой. И он вырос в профессорской семье. И он такой вот сформировался, потому что у него был такой папа. Поэтому он и хочет, чтобы, может быть, они были и исследователями, и были аналитиками, и были профессионально подготовленными, и были бойцами по жизни. Да? И он, скажу так, он все время хочет сотрудничать с металлургической академией. Он помогает металлургической академии. Для нас это очень важно. Он реально помогает. Когда я сам, как исследователь, пришел к нему с идеей создания новой конструкции дутевых устройств для кислородных конверторов и для доменных печей. Казалось бы, актуально? Актуально. Он сразу меня спросил, слушай, какая проблема? Я говорю, представь себе, 100 плавок стоит, и надо все останавливать для того, чтобы поменять. А он говорит, а сколько в сутки? А я говорю, в сутки 30. То есть через 3 дня останавливается. Он говорит, такого не может быть. Я говорю, так точно, пойдем на завод, через 3 дня останавливается все, 3 часа меняем и так далее и тому подобное. Он говорит, не может такого быть. Мы решим эту задачу. Я пришел с идеей к нему. И в результате совместно, вдвоем мы работали, и в результате этой совместной работы мы получили реализацию этого гораздо лучше, чем была бы моя идея. И поэтому я возвращаюсь к началу вашего вопроса. Если говорить в целом, конечно, качество. Александр Ильич, спасибо за такой большой искренний разговор. Я могу вам единственное пожелать, чтобы качество было не только теорией, а было всегда, чтобы было не только лозунгом, вашей не практической частью. Еще раз спасибо вам за разговор. Спасибо большое за приглашение. Спасибо большое.